Привет, привет, мой дорогой друг. Сегодня поговорим снова классически про BTC. Может быть, в конце видео я немного заострю внимание на эфире ввиду того, что в ближайшее время на нем начнутся торги, те самые ETF эфир спот. Как сказал нам Bloomberg, 2 июля начинаем. Ну и, собственно, перед тем, как начать свой анализ, я хотел бы тебя попросить, мой дорогой друг, подписаться на мой телеграм-канал, тыкнуть лайкосик этому видео, ну и в целом написать свой комментарий по поводу своего мнения по BTC. Что нас ждет в ближайшее время? 63 пробой и летим ниже на пробой 60 и так далее, ниже, ниже, ниже. Или, соответственно, сегодня плюс-минус за выходные мы найдем то самое дно и сделаем отскок 70 плюс тысяч. Напиши свое мнение в комментарии, а я погнал рассказывать тебе свое мнение по поводу BTC. Пара-пам-пам. Итак, дорогие друзья, как вы помните из прошлого обзора, в принципе, ничего нового, фундаментального не изменилось. Строго идем по нему. Я рассказывал о том, что мне необходимо ударить в зону ФВГ. И спасибо этому человеку, который сказал, что верь сколько угодно, но этой зоны мы не дадим. 4 часа флэт, выйдем только исключительно наверх и так далее. Спасибо, дорогие друзья, что вы пишете свои комментарии и делитесь своим мнением. Оно очень мне нравится. И на самом деле классный комментарий вышел. И сейчас вы видите, как мы не пробиваем и не видим зону 63, 3 восьмерки. И зону мы не закрываем. Как будто бы эту зону ФВГ. Ну, в общем, вы все поняли, дорогие друзья. Итак, чего я ожидаю? Я строго иду по своим обзорам. Данный обзор был сделан в начале месяца и в принципе он полностью отрабатывает. Сразу же скажу, что сделаю пометку, ремарку, что эта зона является ориентиром. То есть нам необходимо будет всю вот эту вот текущую компрессию, назовем это так, да, то есть вот это все падение, которое у нас есть, нам нужно его будет отыграть в любом случае. Вы помните, что сильное вертикальное падение, оно приходит к тому, что мы немного должны это отыграть. Вопрос, когда я отыграю это падение и когда же мы все-таки отскочим? Потому что рынок сейчас иррационален. И я хочу вот отыграть как рациональный трейдер, как говорит мой любимый подписчик мне в личное сообщение, конечно, о том, что вот сейчас же основное дно, вот мы сейчас перейду на 2-часовой таймфрейм, вот здесь же у нас получается, что все, вот мы сделали перелой, вот лой, перелой, и вот абсолютный лой, я в принципе буду отскакивать, и соответственно здесь уже все, мы не можем уже, опять возьму лонг и так далее, но меня выбило без убытка, там, например, или по стопу. Где же остановиться, где же эта остановка будет на текущий момент? Ребят, впереди у нас, напоминаю, да, ETF эфир, и нам необходимо всю ликвидность, которая есть в битке, переливать в эфир. Я об этом говорил неоднократно, о том, что будет прекрасная манипуляция. Ребят, помните, что любой ETF связан с манипуляцией и работой на психологии. Не надо искать дно, нужно искать именно там, где зона самая вот невыгодная ни для кого. Вот самое неоднозначное. Иррациональный подход применяйте. Рациональный мы поняли. Упал от лонгу и все будет замечательно. Сейчас это время абсолютно прошло. Сейчас нужно рассматривать так, где бы я начинал бы зону шортов и открывал бы шорты, а где бы я начинал бы лонги. Отойдите вот от этой вот гипотезы, да, и посмотрите, а реально же так и работает. Если убрать свой рациональный подход и сделать иррациональный, автоматически получается, что и винрейт увеличивается, потому что ты понимаешь, что ага, здесь сделали именно специальный шорт такой сквиз специально, а потом, соответственно, будут пробивать зону и искать именно где-то внизу у подножий какие-то лонговые сетапы, возможно. Да, вы абсолютно правы. Обратите внимание, что за два месяца, которые у нас есть, у нас не образовалось нормального движения, которое было, да, то есть вот у нас май был, июнь и так далее. И сейчас ФВГ-зона должна быть полностью закрыта. Вот ваша зона, о которой мы говорим. Для меня это будет отчетливо
идеальная структура с тем, что мы можем пойти именно вверх. Напомню, что в предыдущем обзоре я говорил, что мы можем спокойно сделать небольшую девиацию. На самом деле, если посмотреть от нижней зоны до сюда, вот, да, вот до этой девиации, это 1%, это в пределах погрешности, и это нормально, потому что у нас есть стопы, ликвидации и прочее, и она может ударить спокойно в эту зону. И, соответственно, мы перекроем все, что было у нас связано со стат-данными, ростом и так далее, и тому подобное, и все у нас будет замечательно. И мы снова придем к той зоне, которой нам необходимо. Перекрытие вот этого всей плотности. После чего нам было бы логично идти на лонг, правильно? Соответственно, я рассматриваю, что мы сделаем эту девиацию, после чего мы проторгуемся и пойдем забирать. Первая зона ликвидности для нас это 66 666,66. Именно эта зона для меня будет являться ключевой. Ввиду того, что если мы закрепляемся над этой зоной, то вполне вероятно следующая зона, где у нас стоят объемы, это зона 68 400, там, 68 200, 68 600 и так далее. Это именно та зона, в которой нам будет интересно. И нас могут удержать в этом диапазоне, например, 66 600 и 68 500 просто катать в ожидании именно эфира. И таким образом, если катать вот эту зону, которую вы видите перед своими глазами, да, вот эту вот зеленую я рисовал еще в прошлом обзоре, да, вот эта вот самая зона, то мы спокойно по альтам будем хорошие ловить иксы. И обратите внимание, что сейчас происходит на альтах. Они не особо сильно упали, да, которые на битке катаются, очень сильно просели, но те, которые эфирозависимые и прочие, особо-то и не упали. Обратите внимание, мы сильно на самом деле отклонились от курса, от вчерашнего курса. Вот мы вчера торговались в районе там 65 300. И обратите внимание, мы сделали опять там около 3% движения вниз. По сути, по альтам это должна быть какой-то мультипликатор. Мы должны были упасть в среднем 9, 10, 11% движения. Но мы этого не видим. Абсолютно не видим. У нас нет такого падения очень сильного. Ту же самую Solana обратите внимание, там, например. Или обратите внимание там, на Инжи какой-нибудь. Мы особо-то не отклонились. Некоторые альты вообще выстрелили, например, да, TRB. И тот самый TRB говорит нам всегда о том, что если я расту, а биток падает, то в ближайшее время ожидай, что произойдет небольшая расстановка сил в другую сторону. И мы увидим именно движение именно вверх. И на самом деле, обратите внимание, когда TRB вырос, то каждый раз у нас выходила некоторая коррекция на рынке, и коррекция не всегда выходит, как типа мы падаем, но также коррекция именно и в лонгс-этапе на повышение. Обратите внимание, посмотрите вообще в целом на ссылки, когда вам будет это интересно. Ну и видео я хотел бы закончить эфиром. Что мы ожидаем по эфиру и какие вообще точки соприкосновения в лонгс-этапе мы можем видеть. Перед этим я попрошу тебя, дорогой мой друг, всегда посматривать на эфир BTC пару и всегда сидеть в ней, потому что сейчас это основной индикатор именно для тебя, чтобы делать правильные решения, идти в ногу с рынком, а не против там, да, разнобой там идти. И всегда посматривай, потому что у меня сейчас сложилось полное впечатление, в принципе мы это отрабатываем, что мы сделали локальное движение именно на эфире BTC, да, вот этот локальный рейндж, сформировали его, о котором я говорил, и сейчас у нас открывается зона 0.056, 0.058, и в целом мы можем улететь, помогу тебе, сразу расскажу, предыдущий обзор, к 0.59 и 0.6, а это означает в том, что твой альт, меми и так далее будет хорошо себя чувствовать. Сац, рац, бери, лонгуй, вообще замечательно, они могут выдавать спокойно плюс 40% движения, и это легко. Ну вот возьми на примере, TRB, вот RATS, посмотри на RATS, сейчас как раз Scalp Station мне помогает, где он находится, 4 часа, один день посмотри, где он находится, абсолютное дно. Никто не подумает тебе и не скажет, ой, это нереально, что он там вырастет там к 0.19, но он 50% в любом случае должен отработать. Представляете, 0.012. Опа, плюс 70%. И при ETF эфире это будет подгон цены. Это может начаться буквально за 3-4 дня. Но имей это в виду и держи в своей голове. По эфирке, поехали. У меня было полностью ощущение того, что мы должны прийти к зоне 3444. В принципе, вы видите перед своими глазами. Эту зону именно выдали. Здесь у меня спот, небольшая погрешность есть, видите, 3446, и там 9 центов, 0,9.
Но, тем не менее, мы идеально отработали эту структуру. Сейчас я хотел бы, чтобы мы немного нырнули на эфире еще ниже, то есть, соответственно, на битке мы пролились как раз к той зоне, о которой мы с вами сейчас говорили ранее, и далее мы сделали хороший отскок к зоне 3680 и 3820. Я ставлю ставочку вот на этом видео, можете себе записать. Саша ставит ставку 3820 на эфир ETF, когда он начинает торговаться. 3820. Для меня это именно зона идеальная, потому что на битке мы перекрыли все зоны, которые у нас были. На эфире ни хрена мы не перекрыли, извиняюсь за выражение. Вот это все мы должны с вами перекрыть. И это мы сделаем к эфир ETF. Далее меня вообще не интересует, что будет. Понятное дело, что вот этот вот сетапчик, вот эта вот зона будет для нас являться зоной тейка по шорту. Потому что мы помним, что рынок цикличен, и он все свои вот эти новостные вещички должен прийти обратно, вернуть и, соответственно, сделать еще раз наценку. Представляете, да, амплитуду? Ну, кто-то говорил о BTC, о том, что все, шортим, и дальше мы падаем там под 40 тысяч и летим вниз. Ну, вы увидели, что произошло дальше после принятия ETF BTC. Поэтому, дорогие друзья, думайте индивидуально, самостоятельно. Ну, а если хотите поделиться своими мыслями, всегда комментарии открыты. Ну, а моя группа, если ты хочешь, будь в ней. Становись сильнее. Ну и помни, стоп лучше ликвидации. Пока-пока.